Шо? В чому хаті сиділа, а то пішла. А Стивен за рубашечку вдів. Представительно. так Сюди кушають індуси. І напишіть мені, що там бачили б ви як вони готують. Ну ви ж не бачили, як в этом ресторані готують. Тут все чистенько, очень чисто. Всегда вкусно. Це ж вам не Індія, це Америка. такие вилочки и ложечки. Девушка предупредила, что вода остро. <тол> Делаешь, но? Это, это <тол> Вау, что это? Нет... Garlic надо. No. <laughs> Thank you. Perfect. Thank you very much. Yeah, you're welcome. You just take to their table. The That tandoori chicken. That's tandoori chicken. Yes. Okay, next That's time. Grilled chicken. Yeah. Next time. Okay, it, it sure. just sizzle. sounds yeah, so good. Yeah, we give it in Что вкусно? Тебе понравилось? Я пробую вот это. Да, это интересно. Стивен спросил, что принесли людям, так шипела Она говорит, тандыр и чикен. Ну, курка в тандыре. М -м, в следующий раз. Next time, David, да? Next time. Like, Мне нравится тут готовить. Забыла. И креветки тут же. Картошка, какой-то их соус. Острый. очень острый И креветки. Кика, масала. М -м, вкусно. Ой, просто такой красиво. Смотрите, какая тишина в ресторане. Все как вы любите. Девочки, кто любит Мехтун на Чакраборте так сама, так сильно, как я его любила. Вот признавайтесь. Я вот, сделала видео. Там столько девчат писала, я не думала, что... Нет, знала, что меня что... Да, наше поколение такое. Я не знала, что так много. Кто помню микхуна чакраворті? Знаете, по кумирам можно определить возраст женщины. Яку маску не вдевать, чи фильтр? По кумирам поймешь. Я ходила на так не ходила на митху на чакраборке на фильм «Танцор диско» около 20 раз. Я вже рассказывала. Это привозили вот эту ленту ну, с фильма. Ей возили по пони... Это от острова. Пища острова. короче, вот неделю это лента с этим фильмом, там, допустим, в одном кинотеатре, допустим, в Олимпе. следующую неделю там везут ее на рудник Ленина. И там она неделю там, ну, ее там это, гоняют. Боже, такая тишина. Не жди -ка. Меня все слышат. Кого то было, что я было, чтобы я так тихо разговаривала. что, удивляется? Это гарлик Это моя самая любимая. Что я люблю в индийской кухне. Гарликнан и тикен масала. Чикен тикен масала. А, так похрустует. А кто не ваш? Ну, короче, мы ходили. Вот неделю мы ходим каждый день. Поняли? А иногда даже стало не выходили. Кинотеатр не выходили мы покупали два билета и, и подряд смотрели Придите, что сейчас в кинотеатре потому что фильм фильме шел три часа там было две серии полтора часа по моему да мы иногда даже в зала не выходили и смотрели по второму кругу вот потом значит поехала целента на рудник ленина и моя синка Инкой и герман это моя одноклассница. Инна, привет, сиди Гайнули на Рудні Клініна далеко. Або на Родіну, кінотеатр Родіна, Я вже не пам'ятаю звані, Космос. Ну, як чути космос, я там не дуже часто. до того, що ми з нею знали, де у нього прищик вискочив. Там побачили якось Сергії прищик. Уже інка, я бачила прищик. Ні, я не виділа. Пошли, завтра, покажу. И вот я тот момент знаю, боже, я все, я ей показала, я все песни знала наизусть. Песни знала наизусть. Ну не полностью, а вот эти вот, ну весь припев, я знала. включила телевизор, шум только от телевизора. Телек работает с, индюс... с индийской музыкой и танцами. Сейчас вам. Счастья вам. Чай нужно попить. Угу, Пять, пять долларов. Да, серьезно. Самоса. Дві штуки, 6 доларів стоїла. Коли були в Польщі, Стівен жив в отелі. Ну, ми з сестрою жили в квартирі ну, з дітьми, а Стівен приїхав до нас в гості. І він зняв отель недалечко від нас. Отель називався «Лемо Лемон. Може, хто там з Познаннями багато дівчат дивляться, то знають, може. Він десь у нас гостював. И, ну, понятно, что я перебралась к нему на время, пока он гостевал. И мы жили в отеле. Сейчас время заканчивается, и я набыла интернету. все-таки они, короче, это цыгане. Блин, я не могу снять откровенно, понимаете? Откровенно не могу на камеру навести. Но ну, я такому картинку показала. Интересно. Ну и, в общем, это... Я ж, ну, жила в нем, да, на И он заказал индийскую еду. Он уже успел. Не успела. Жила в цьому готелі і Стівен заказав короче, індійську еду ну, в наш отель, нам привезли. Очень быстро привезли. В общем, вкусная еда была. Він заказав для мене манголаси это вот этого. Я тоді в нього влюбилася. В это манголасі. Я тоді в нього влюбилася. И вот всегда, когда мы сейчас в ресторан, то короче я, я покупаю этот манголасі. Не, знает, да? а не знаю, да? А ты не знаешь? I know it's made with mangoes. Ну понятно же, mangoes, yes. And lassi fruit. What? <laughs> Mango, lassi, put it in a blender. Стивен, what is lassi? I don't know. Oh, it's your fantasy? I'm making stuff up. Mm -hmm. Понятно. Ну короче, я себе заказала додому. Mm -hmm. Маме принесла трубочку. Мне уже не влазит, куда ж мне уже это? В себе. Короче, я вот это забираю. Ну, кстати, очень дружелюбные люди. Но Стивен говорит, что в Америку приехали индусы, ну, которые богатые. Ну, индус не поняли, бедный индуже не приедет в Америку. Поэтому, здесь, если видишь индуса, то инстопудово не из бедной семьи так выразимся. Бабушка пришла с маленькой такой. Ну, старенькая. И все за ней ухаживают, вся семья большая пришла. Пришли кушать. Я вон что туда индусы. А туда, куда ходят индусы, там добро. Такие лучше продерла. Биом холодильник есть. Шесть утра. чудо в лесу. ну я Наелись, я забрала домой, такая вкусно вкусно, М -м -м. очень вкусно, да входит манго, йогурт и специи, кардамон слышу и все. Уже с кокосовой еще есть, не знаю. Или кажется. М -м -м. Это очень вкусно. Это нужно научиться делать самой. Это дуже добро. Специально включила камеру, чтобы вам показать.